Друзья, всем привет! Меня зовут Юля, и вы на канале Клубок Желаний. Я вяжу себе вот такие интересные новогодние носочки в технике жаккард. Узор елочки совершенно несложный, с ним справится даже начинающая рукодельница. Я совершенно не сильна в жаккарде, но у меня все получилось. Это вторые носки с таким узором. Первые были связаны мужские для моего мужа. По ним я делала описание. Если вы еще не видели, то внизу под видео я оставлю вам ссылку. Описание находится у меня на канале Надзен в свободном доступе. Переходите, читайте и вяжите носочки такие себе. На мужские носки я набирала 56 петель, потому что раппорт узора составляет 8 петель. На женские носки я набрала 52 петли. И здесь у меня есть секрет, у меня не все раппорты по 8 петель, есть несколько раппортов по 9 петель, за счет чего я смогла набрать меньшее количество петель и связать женские носки. Эти носки у меня связаны на 37-38 размер. Вяжу я совершенно не из носочной пряжи. Это шотландский твид. У меня два цвета. 11,59 бирюзовый меланж. Вам камера передает его совершенно неправильно. Вы видите более синие оттенки. На самом деле пряжа немного зеленее. Это стопроцентная шерсть. У меня после вязания мужских носков этой пряжи осталось 70 грамм. То есть на мужские носки у меня ушло всего лишь 30 грамм этого цвета. Второй цвет я использовала горчичный меланж. Номер цвета 14,55. У меня осталось 58 грамм. На мужские носки у меня ушло 42 грамма. 360 метров в 100 граммовом моточке. Это стопроцентная шерсть. Мастер-класса по этим носкам не будет. Возможно, я сделаю описание и также его оставлю у себя на канале в Дзен. Также ссылку оставлю под видео, если будет описание. В этом видео хочу вам показать, как я вяжу вот такую пятку. Это обычная пятка подкова, но она связана необычным способом. Если бы здесь не было в пятке синтетической нити, то было бы вообще непонятно, как связана чашечка. Видите, как сделаны интересные убавки. Мне часто задают вопросы, как я вязала такую пятку, и многие не верят, что это связано не на машине, а вручную. Но все свои изделия я вяжу только вручную, потому что у меня нет машины, и у меня получается идеальное вязание. Если мы будем вязать чашечку стандартным способом, как все вяжут, много таких роликов вы можете найти в интернете, то чашечка выглядит вот так. Явная вот эта линия убавок. Я иногда вяжу такую чашку, иногда мне больше нравится тот способ, который связан вот на этой пяточке. Посмотрите, как аккуратно выглядят убавки. Совершенно их не видно. И вот такие аккуратные носочки у меня получились. На эти носки я набирала 52 петли. Вяжу я на спицах 2,5 мм. Отвязала резинку 2 на 2 и паголинок нужной мне длины. Я не люблю высокие носки, поэтому обычно паголинок я вяжу невысокий. Отвязала уже пятку. На пятку мы берем половина от всех набранных петель. Так как я набирала 52 петли, половина это 26. На пятку я взяла 26 петель, и 26 петель остается сверху носка. Далее мы вяжем стенку пятки поворотными рядами туда и обратно. Первый ряд мы провязываем лицевой. И если вы только начинаете вязать носки, можете пометить первый лицевой ряд вот так маркером, чтобы вам было удобнее считать ряды. Также маркером или вот так ниточкой, как у меня, можете отметить первую кромочную петлю с одной и с другой стороны, для того, чтобы вам просто было их проще найти. Но в видео я вам обязательно покажу, как я нахожу первую кромочную петлю без всяких маркеров. Итак, сколько нужно высоту связать стенку пятки. Существует стандартный расчет, по которому высоту стенки пятки нужно связать
столько рядов, сколько равно половины от всех набранных петель. Я набирала 52 петли, половина это 26. 26 петель берем на пятку и 26 рядов вяжем пятку в высоту. Но у нас у всех разные ноги, разная высота пятки, поэтому такой расчет не всегда и не всем подходит. Например, у моего мужа стандартная нога со стандартным подъемом, и такой расчет ему подходит идеально. У меня же худая нога с невысоким подъемом, и я обычно, когда вяжу стенку пятки, я для себя вяжу высоту на 2 ряда меньше. Но сейчас я связала высоту стенки пятки, как мы и рассчитали, 26 рядов. И начинаю сейчас вывязывать чашечку. Буду вязать чашку-подкову. Для такой чашки нам все количество петель нужно разделить на 5 частей. 1/5 мы берем по центру, и по 2/5 у нас должно остаться по краям. У меня на спицах 26 петель, делю на 5, это получается 5,6 петель. Сколько же мне нужно взять на одну часть? В идеале, когда у нас по центру и по бокам получается четное количество петель. Поэтому я решаю на центральную часть взять 6 петель, а по бокам у меня остается по 10 петель. Лучше всего в этих местах повесить маркеры, чтобы вам было понятнее, чтобы вы не запутались. Сейчас я повешу маркеры и вернусь к вам. Расставила я маркеры. Проверяем 10 петель, маркер, 6 петель, маркер и 10 петель. Последний ряд по пятке у меня провязан изнаночный ряд, вот хвостик нити. Давайте вместе измерим высоту стенки пятки. Я отмечала первый лицевой ряд. И высота стенки пятки у меня примерно 6 сантиметров. Самую маленькую пятку я для себя вязала 5,5 сантиметров. Максимально я вязала 6 сантиметров. Здесь у меня также получается высота стенки пятки 6 сантиметров. И эта высота меня вполне устраивает. Теперь давайте вместе посчитаем, сколько же кромочных петель у меня получилось. Так как я связала 26 рядов, то у меня получиться должно 13 кромочных петель. Проверяем. Вот маркером мы отметили первую кромочную петлю, считаем раз. Вот так я считаю кромочные петли, нанизывая только одну стенку кромочной петли на спицу. Первая петля, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, 11 и 12. 13 петля у нас сейчас находится на спице. Но когда мы провяжем чашечку, то эта петля будет кромочной петлей. Вот так у вас должно получиться. Проверяйте 12 петель и 13 петля на спице. С другой стороны должно получаться точно так же. Давайте проверим вместе. Одна петля находится у нас на спице. И вот начинаем считать. Первая кромочная, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, 11, 12. Это маркером мы помечали первую кромочную петлю, то есть 12 кромочных петель плюс 1 кромочная петля у нас сейчас находится на спице. После провязывания чашечки она будет у нас кромочной петлей. То есть 13 петель с одной стороны и 13 петель с другой стороны. Но как же нам определить количество кромочных петель, если у нас не отмечена первая кромочная петля? Я кромочную петлю нахожу вот таким образом. Смотрите. Вот у нас петля на спице. Она переходит, вот ниточка тянется на пяточку, смотрите. И вот идет петля. Видите, она прямо тянется. Посмотрите внимательно. Вот. Это у нас не кромочная петля, это та петля, которая у нас была на спице, когда мы вязали по кругу, еще не переходя на стенку пятки. Вот последние петли, которые у нас были на спице. Следующая петля кромочная, это следующая. Вот как раз она у меня помечена маркером. Смотрите внимательно.
Вот она ниточка между спицами. Вот она тянется сюда, видите? Это последние петли на спице при вязании кругового ряда. И вот следующая петля кромочная. Давайте я сниму сейчас маркер и еще раз вам покажу. Я никогда не отмечаю первую кромочную петлю, не ставлю маркер на первом ряду формирования стенки пятки. Я никогда не пересчитываю, сколько рядов я связала пятку в высоту, я считаю только кромочные петли. Допустим, я решила, что мне нужно связать в высоту пятку 26 рядов, и я знаю, что у меня должно получиться 13 кромочных петель. Последний ряд у меня по пятке связан изнаночный. Я нахожу первую кромочную петлю тем же способом, как я вам показывала. Вот она, ниточка. Она идет на пятку. Вот, посмотрите, видите? Она прямо тянется. И это не кромочная петля. Кромочная петля следующая, вот это. И я считаю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и 13 кромочная петля на спице. Как только у меня получается 13 кромочных петель, я понимаю, что я связала 26 рядов в высоту. Все, теперь я просто приступаю к формированию чашечки. Так как я вяжу носки совершенно не из носочной пряжи, я решила укрепить чашечку синтетической нитью. И в обычном швейном магазине купила вот такую нить полиэстера. И буду добавлять ее в чашечку. У меня часто спрашивают, почему я нить добавляю только в чашечку, не добавляя ее в стенку пятки. Потому что у меня никогда не протирается стенка пятки и всегда протирается чашечка. Если же у вас протирается стенка пятки, то вы синтетическую нить можете добавить во всю пятку, и в стенку пятки, и в чашечку. Еще я вам забыла показать, как измерить высоту стенки пятки, если мы маркером не отметили первый ряд вязания пяточки. Для этого существует несколько способов. Покажу вам самый простой. Опускаем вот так спицу вниз, выравниваем все и измеряем высоту стенки пятки. И у вас должно точно так же получиться 6 сантиметров. Я вяжу пятку подкова, по-другому ее называют французской пяткой. И в этой пятке чашечку начинают формировать по лицевой стороне. У меня сейчас провязан последний изнаночный ряд. Мне нужно провязать лицевыми петлями все петли боковой части. Первую петлю я снимаю как кромочную, далее вяжу лицевыми петлями. И обратите внимание, я лицевую петлю провязываю за заднюю стенку петли, потому что я вяжу бабушкиным методом провязывания петель, и у меня петля на спице располагается вот так. Правая стенка петли находится за спицей, а левая стенка петли перед спицей. Поэтому лицевую петлю мне приходится вязать за заднюю стенку петли. Если вы вяжете классикой, то вы будете провязывать петли за переднюю стенку петли. Дошла до маркера, маркер перебрасываю. Так как я решила в пяточку добавить синтетическую нить, сейчас я ее добавляю и вяжу 5 петель лицевыми петлями, это петли центральной части. Последнюю петлю центральной части нужно провязать со следующей петлей боковой части вместе. Мне маркер больше не нужен. И эти две петли я провяжу вместе так, чтобы они были с наклоном вправо. Для этого мне нужно их перевернуть вот так, чтобы они на спице стояли правой стеночкой вперед, как классические. Если вы вяжете классикой, переворачивать вам ничего не нужно. И эти две петли провязываю вместе за передние стенки. Вот так. Получилось 2 петли вместе с наклоном вправо. И еще одну петлю провязываю лицевой. Я ее провязываю за заднюю стенку петли. Если вы вяжете классикой, то вы ее должны провязать за переднюю стенку. Разворачиваем на изнаночную сторону. Вяжем по изнаночной стороне, первую петлю снимаем как кромочную
И далее вяжем изнаночными петлями. Я вяжу бабушкину изнаночную петлю. И дохожу до маркера, не довязывая одну петлю. Одну петлю до маркера мне нужно провязать с петлей после маркера вместе, но так, чтобы по лицевой стороне у меня было 2 петли вместе, но с наклоном влево. Для этого я сейчас снимаю маркер, он мне больше не нужен. И эти 2 петли я провязываю вместе, но за задние стенки петли. Вот так подхватываю обе петли за задние стенки. Давайте я вам по лицевой стороне покажу. Вот эти 2 петли подхватываю вот так за задние стенки и провязываю вместе изнаночной петлей. И еще одну петлю провязываю изнаночной петлей. Вот так у нас получилось. С этой стороны 2 убавки с наклоном влево, а с этой стороны 2 убавки с наклоном вправо. И у нас получается, что на боковых частях осталось 2, 4, 6, 8 петель с одной стороны и 8 петель с другой стороны. И на чашечке также осталось 2, 4, 6, 8 петель. Получается, что на боковых частях петли у нас уменьшаются, а на чашечке они увеличиваются. Итак, мы вяжем, формируем чашечку поворотными рядами туда и обратно до тех пор, пока все петли боковой части мы не прибавим к чашечке. Давайте еще раз провяжем. Первую петлю снимаем как кромочную, вяжем лицевыми петлями, не довязывая одну петлю до разрыва. Этот разрыв нам теперь будет служить маркером, и петлю до разрыва и петлю после разрыва также нужно провязать вместе с наклоном вправо. Первую петлю я не переворачиваю, переворачиваю только вторую петлю, вот так, как классическую. Если вы вяжете классикой, вы ничего не переворачиваете. Провязываю 2 петли вместе, за передние стенки петли получается 2 петли вместе с наклоном вправо, и еще одну петлю я провязываю за заднюю стенку петли. Если вы вяжете классикой, то вы ее провязываете за переднюю стенку петли. Разворачиваемся, вяжем по изнаночной стороне, первую петлю снимаем как кромочную, далее вяжем изнаночными петлями, не доходя одну петлю до маркера, вернее до разрыва, и петлю перед разрывом и после разрыва провязываем вместе, провязываем их точно так же. Подхватываю 2 петли вместе вот так за задние стенки петли, вот так, вот сзади ввожу спицу в одну петлю и в другую. Провязываю изнаночную петлю, и еще одну петлю провязываю изнаночной. Разворачиваемся. По бокам у нас остается 2, 4, 6 петель с одной стороны, 6 петель с другой, а по центру должно остаться 10 петель. 2, 4, 6, 8, 10. Еще давайте один раз провяжем. Первую петлю снимаем. Далее вяжем лицевыми петлями. Петлю до разрыва и после разрыва провязываем вместе. Вторую петлю я разворачиваю как классическую. Провязываю 2 петли вместе за передние стенки петли. И следующую петлю провязываю лицевой петлей. Разворачиваем. Первую снимаем. Далее вяжем изнаночными петлями.
Петлю до разрыва и после разрыва провязываем вместе изнаночной петлей. Если вам, как я вам показывала, провязывать 2 петли вместе неудобно, можно сделать так. Подхватываем обе петли за задние стенки, снимаем и вот так разворачиваем обе сразу на спицы. И теперь провязываем изнаночную петлю. И еще одну петлю провязываем изнаночной петлей. Разворачиваем. По бокам у нас осталось по 4 петли, 2, 4 с одной стороны, 4 петли с другой стороны. И по центру у нас 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 петель. Осталось нам провязать буквально 4 ряда, и все петли мы убавим. Давайте быстренько, без отрыва я провяжу вместе с вами. Снимаем петлю, вяжем лицевыми петлями. Последнюю петлю снимаю, следующую петлю после разрыва разворачиваю. Напоминаю, если классикой вяжете, вам ничего разворачивать не нужно. Провязываем вместе за передние стенки петли и следующую петлю провязываем лицевой. Разворачиваем на изнаночную сторону, первую петлю снимаем, далее вяжем изнаночными петлями. Снова петлю до разрыва и после разрыва провязываем вместе изнаночной петлей. И еще петлю провязываем изнаночной. У нас по бокам остается по 2 петли, а по центру 2, 4, 6, 8, 10, 12, уже 14 петель. И последних 2 ряда у нас осталось провязать. Первую петлю снимаем. Далее вяжем лицевыми петлями. Петлю до разрыва и после разрыва провязываем вместе лицевой петлей. Я разворачиваю вторую петлю, провязываю 2 петли вместе за передние стенки и последнюю петлю провязываю лицевой петлей. С этой стороны все петли мы убавили. Еще один ряд провязываем по изнаночной стороне. Первую петлю снимаем, далее вяжем изнаночными петлями. Петлю до разрыва и после разрыва провязываем вместе изнаночной петлей за задние стенки. Слетели у меня петли, но ничего страшного, я их просто вот так переверну и провяжу изнаночную петлю. И еще одну петлю провязываем изнаночной петлей. Все петли мы убавили. У нас получается, что на чашечке остается 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 петель. Теперь переходим на вязание в круговую, и для этого нам нужно провязать лицевой ряд, чтобы начать поднимать петли из кромочных петель. Первую петлю снова снимаем как кромочную, далее вяжем лицевыми петлями. И дальше мы просто поднимаем петли из кромочных петель, вяжем петли по лицевой стороне, здесь поднимаем петли из кромочных петель, и у нас вязание замыкается в круг. Далее вяжем по кругу, делая убавки вот в этих местах на стыке верха носка и пятки. Это будет называться клином подъема. Я люблю вот такой делать клин подъема. Видите, какие у меня убавки. У меня есть много мастер-классов, как я делаю убавки. Вернее, в каждом мастер-классе по вязанию носков я показываю эти убавки. Далее я вывязываю вот такой ленточный мысок и сшиваю мысок трикотажным швом, петля в петлю.
И вот так красиво выглядит мысок. На мысок, вернее, и на мысок у меня есть мастер-класс, и на сшивание иглой также есть мастер-класс. Заходите в описании под видео, там все ссылочки должны быть. Если каких-то ссылок нет, пишите, я вам все оставлю. Мне иногда приходят комментарии от начинающих рукодельниц, и они пишут, что не у всех получается аккуратно поднять петли из кромочных петель, и чаще всего возникает проблема вот здесь, на стыке верха носка и пяточки. Как бы плотно они ни вязали, у них все равно здесь получается большая дырочка. Поэтому меня просили показать, как я поднимаю петли из кромочных и как провязать в этом месте, чтобы не было большой дырочки. Поэтому в следующем ролике я решила показать вам, как я поднимаю петли, как провязываю вот это место на стыке спиц, и покажу вам, как вывязываю вот такой клин подъема. Итак, мы научились вязать вот такую пяточку. Если вам понравилось вязать вместе со мной, то подписывайтесь, ставьте лайки, обязательно пишите комментарии, и я вас жду снова в гости ко мне на канал Клубок желаний.